Продолжая видео, ну, просто, скажем так, снимаю на тапочек, и, соответственно, в один подход все мне это сделать неудобно. Вот, собственно говоря, вскрыл втулочку, шарики все собраны на магнит. То есть, ну, я снял барабан, все было раскручено. То есть, первое начало видео, ну, там была жалоба, да, там, вот у меня это самое залипает самое собачки. Ну, в общем, плохо работает храповик. Где же он будет работать, если вот он, ну, просто смазка вперемешку с продуктами коррозии. То есть, ну, вообще удивительно на самом деле, что он работал. И пружинка, что не развалилась. Да, тут видно вот резиновое черное колечко на барабане. То есть, втулка была с уплотнениями, ну, с пыльниками, худо-бедно присутствовали пыльнички. То есть, вот пыльничек пластиковый ставился вот с этой стороны в барабан, да, то есть он под крышкой кассеты стоял. И, в общем-то, ну, худо-бедно уплотнение присутствует. То есть, ну, вода сюда попала либо под давлением, либо еще вот каким-то методом. И, соответственно, сделала свое дело. Поэтому, ну, повторюсь, велики надо беречь. Сейчас мы всю эту гадость отсюда, конечно же, почистим, шарики протрем, но, естественно, втулка уже не будет, далеко не будет такой, как новая. Потому что шарики уже подъедены коррозией, потеряли свой размер. Самая беда не в размере, потому что размер можно отрегулировать вот этими колечками. Самая беда в том, что шарики потеряли свою форму. Они теперь не очень шарики, они теперь такие, там, как хитрые формы. Вот такие вот дела.